Ха -ха, да что ты говоришь, не верь ему. Я бы вышла за него замуж. Ой, ну ладно, возьму я эту трубку. Алло. А Кости сейчас нет. Хорошо, я ему передам. А кто это звонил? Девушка? Хорошо, я передам. Значит, у него я не одна девушка. Сейчас посмотрим, раз такая удача получилась. Юля, Катя, Анфиса, Ксюша. И это Зай. Интересно, как он представил меня им? Ну все. Надо что-то придумать. Что же придумать? И вдруг... Ей на ум пришла супер злобная мысль. Отправить всем. Как я хотела этого давно. Привет! С вами Оля с канала Оля Вика. Вы думаете, что это за бред? Это... это Будет бред? Да ладно, ладно, я шучу, я просто хотела вас познакомить со своей подругой Аленой, но ну и пришлось познакомить с ее парнем Костей. Он вам тоже не понравился. И мне кажется, что эти три дамочки были в восторге от него. Но иногда он меня бесит. Знаете, меня тема это уже достала. Так что Пока, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте пальчики вверх. Э, пока.